Добрый день, наши юные друзья! Уже совсем скоро наступит один из самых теплых и семейных праздников – Новый год. В преддверии этого сказочного веселья во многих домах поселится красивая зеленая елочка, которую все мечтают украсить ярко и празднично. Детская библиотека города Заводоуковска предлагает вам, ребята, совместно с нами приступить к созданию новогодней звезды своими руками. И даже если у вас есть красивые блестящие игрушки на елку, купленные ранее, все равно найдется место, чтобы повесить рукодельные украшения на свою гостью. Для ее изготовления нам понадобится цветная бумага, небольшая ленточка, ножницы, двухсторонний скотч, черный фломастер, линейка и клей-карандаш. Итак, приступим. Для начала возьмем лист цветной бумаги, у нас она горчичного цвета. Рисуем небольшую звезду для шаблона. А затем вырезаем еще 7 одинаковых деталей по ней. Теперь сгибаем вырезанные детали пополам. И склеиваем каждую часть звезды между собой, соединяя изделия. Вот так. Одну часть звезды мы оставляем незакрепленной, для того, чтобы прикрепить к ней ленточку с помощью двухстороннего скотча. Как только мы закрепили ленточку, берем оставшуюся деталь звездочки и соединяем с изделием. Дорогие друзья, наша игрушка готова! Поздравляем вас с наступающим Новым годом! Желаем крепкого здоровья и ждем за интересными книгами в детской библиотеке. Спасибо за внимание! До свидания!